Мы здесь, прямо на улице, нам нужна подмога. Носом дышите сейчас. Да, вот так вот носом. Глубокий вдох и выдох. Вдох и выдох. Такое количество пневмоний в июле не бывает никогда. В это время люди всегда отдыхали на Иссык-Куле. Еще раз откройте. Бригада, кто свободен, возьмите. 4-й микрорайон, 4-й дом, 33-я. Состояние ухудшается. Мы ниже Ахумбаева, у нас еще 3 вызова. До того, как у него началась симптоматика, ему стало хуже, и он слег, он стал внезапно таким живеньким. Он пел песни, веселился, всячески давал советы, демонстрировал свою любовь к близким. А ты знаешь, что кыргызские мужчины, они обычно довольно сдержанные, особенно пожилые, потому что их так воспитали. Он был так богат на эмоции и чувства, он с трудом к этому изначально приходил, к тому, что выражать яркие эмоции какие-то. Вот мои родные, мы разговаривали эти 2 дня. Говорит, ну знаешь, как будто бы он знал, что он может умереть, и максимально одарил любовью каждого, кто был дома. А был подомовой вход мобильной бригады. Женщина зашла, сказала, что нам сказали, что у вас возраст группа риска есть. Покажите, пожалуйста. И они видели дедушку, а дедушка пока был с мамой и бабушкой, он хорохорился все еще. Ему то легче становилось, то хуже, то легче, то хуже. Все время вот эта вот волна. Она увидела его и сразу сказала, что это тяжелый случай, его обязательно нужно госпитализировать. Она звонила в больницу, ругалась, требовала его забрать. Сказала, что поедет, будет узнавать, найдет место для него, потому что ему нужен больничный уход. Нагрузка с каждым днем растет. Мы думали, что со временем станет лучше, да? В марте ждали, апрель ждали, июнь ждали. Но почему-то к июлю резко увеличилось. Резко, в разы увеличилось количество вызовов, в разы увеличилось количество больных. Мобильных бригад всего лишь 20 по городу. 5 по каждому району, у нас 4 района, по 5-20 мобильных бригад всего лишь. Но ту работу, которую они выполняют, это очень необходимая работа. Обследование и тестирование на дому, лечение, оказывать помощь. И если больной нуждается в госпитализации, то мы стараемся это сделать гораздо быстрее, чем если бы он сидел без помощи и ждал бы. В таком состоянии бывает иногда в тяжелой температуре, с пневмонией, больной не может никуда поехать. Так, 36,8. Сейчас в настоящий момент давайте левую руку. Так, это посмотрим сатурацию кислорода. Это сатурация, да? Да, в зависимости от этого будем дальше писать. Да. Саша есть? Ай, Саша есть? Да. Есть, да? Примерная статистика. Бывает где-то около 15-20 вызовов на каждую бригаду. И такая статистика. Почти 99% идет пневмония. 1% ОРВИ. Но в любом случае нам нужно выявить, этот человек отрицательный или положительный. Если он отрицательный, он не составляет угрозы для окружающих. А если он положительный, то он нуждается в изоляции. И вот эти все проблемы сразу решает мобильная бригада на месте. Одышка, чувство нехватки воздуха есть? Нет. Этот вкус и запах чувствуете? Вкус чувствую, а запах нет. Ну, 95 это терпимая, вот хорошая сатурация 95. Они вот эту ситуацию не ощущают, пока они сами не заболеют. А когда заболеют, становится уже поздно. Очень тяжело. Они слышат вроде бы, вот, что по телевизору показывают очереди в больницах, но они на себе это не испытывают, они думают, это меня пройдет мимо меня. Нет, к сожалению. И вот такое легкомыслие людей, да, вот такое поведение, то, что они вот так ходят, это очень опасно. Если у вас кто-то положительный, то у всех положительный.
Доучил. У вас тесный контакт идет, прямо, ну, это реально. Смысла нету брать у всех. Эджи, а можно вот эту штуку детям тоже сделать? Если есть кашель, если есть... У младшего. У младшего. У младшего. можно младшего. Конечно, можно, давайте его. Вы знаете, я уже не видела 3 месяца. Я вот нахожусь, работаю месяц, и ухожу на изоляцию, потом опять работаю, опять на изоляцию, а в семью к нам нельзя идти, запрещено. И мы сейчас вот уже 3-й месяц, 4-й месяц живем на казарменном положении врачей. Это для тех, кто врачей не любит. Они вот оставляют все, семью, детей, все бросают и идут работать. Я не знаю, кому это... И усталость страшная, вы даже не представляете. Мы просто падаем без сознания. Домой приходим, падаем, встаем, опять на работу. Еще до того, как я узнала, что дедушка заболел, что вообще мои близкие заболели, у меня начала даже развиваться небольшая депрессия, потому что, ну как небольшая депрессия? Ты открываешь соцсети, если ты не работаешь и просто смотришь соцсети, то сплошные сообщения о том, что кто-то умер, что кто-то ищет лекарства, что люди жалуются, что нет мест в больнице. Тебе звонят знакомые, незнакомые и рассказывают, что не могут найти мест в больнице. Такое ощущение, что лента вся была красная, знаешь, как будто бы стоп, опасность. И очень хотелось просто, как в Sims, ты перемотал наперед или вышел из игры и не сохранился, чтобы потом опять войти, а там еще никто не болен и все нормально. Работа началась с того, что, опять-таки, я публиковала пост в Фейсбуке, откликнулись ребята, ну и в Инстаграме, которые тоже хотели помочь. Это, в первую очередь, мои знакомые, мои друзья. Далее мне написала моя знакомая, которая находилась в больнице в Интергельпо. Там разбили госпиталь, да. И мы направились сразу же туда помогать, потому что главврач сказал, что они нуждаются в помощи. Мы одели СИС и уже непосредственно помогали врачам там, доставить медикаменты, элементарно убраться, там, протереть полы. Некоторым даже ребятам пришлось, мягко говоря, ну, перетаскивать тело погибшего. И ну, первый день был, наверное, самый тяжелый. В коридорах ходили больные, еле дыша. Были те, которые даже ругались на врачей, орали, скандалили, паниковали. То есть в буквальном смысле хаос. Вот это первый день. Второй день уже открылись дневные стационары и попросили помощь здесь. Мы приехали сюда, Интергельпо нас уже, ну, нам сказали, что лучше уже не стоит заходить. Порядок более-менее там наладился, до этого был ажиотаж, очередь спала, потому что благодаря вот дневным стационарам все уже разъехались. И первый день мы помогали здесь, после 6 вечера мы убирались, мыли полы. Мы предупреждаем, мы даже каждый час обновляем сообщения в группе Телеграме о том, что риск большой. Каждый должен подходить к этому с ответственностью, и мы не берем, допустим, ребят младше 18, ну, их много, которые хотят помочь, но мы не можем, то есть, брать на себя ответственность такую. И поэтому мы уведомляем, даем время подумать, и у кого есть возможность там, не контактировать со своими родными, как у меня, мы живем с подругой отдельно, и там, я понимаю, что в ближайшие пару недель я их не увижу. В этом плане все относятся с пониманием. Вода есть? Да, С собой? да, есть. Аппараты с этой стороны. Нам благотворительный фонд, Саджан называется, предоставили 3 аппарата. Это вот наши первые аппараты. Мы их получили в 4 утра. И я помню, и мы все, вот я в Твиттере, кто-то в Фейсбуке, кто-то в Инстаграме, мы написали: ребята, у нас 3 аппарата, 24/7 работаем, приедем, подключим, поможем, спасем. Вот
пожалуйста, репосты. И вот с этого дня и с этого времени мы вот так вот в режиме нон-стоп работаем. Я являюсь членом главного совета организации ЦИМ, это Центр инициативной молодежи. Основная цель нашей организации – это направить молодежь на правильное русло, показать им пример, ведь будущее в руках молодежи. Давайте, я здесь. Рука не болит, не тошнит? Дай, глубоко дышите. Морду узмет. Да, еще раз, вот так вот. Умничка. Еще раз пить хотите? Голова не кружится, как? Дыхание восстановилось? Нормально, да? Но именно вот оказывать вот такую помощь нет, мы вот первый раз это делаем, потому что это было необходимо, скажем так, наша страна в этом нуждалась. И нас вот специально обучили, мы подготовились, дождались аппаратов. Срочно кислородная подушка тоже нужна. Девушки начинают судорога. У нас получается 2 смены, есть дневная смена и есть ночная. В самом начале мы работали, нас было мало, мы работали на износ, не спали сутками, да, потом уже ребята начали подключаться, стало больше аппаратов, а они у нас как раз на старте были. И вот мы образовали 2 смены, чтобы и все успевали отдыхать. Вот, потому что мы очень сильно уставали и морально, и физически. Мы здесь, прямо на улице, нам нужна подмога. Хочется, да, пойти лечь, спать, отдохнуть, но также ты понимаешь, что какие-то лишние 2 часа твоего сна могут спасти жизнь человеку. Не снимайте. Сейчас сидите. 5 минут из земной стационара Баралыс, там второй аппарат есть. Подключим, хорошо? Мы сейчас заберем 5 минут. За 5 минут доедем. Хорошо? Видите, здесь у нас сортировочный пункт, КПП так называемое. Сюда привозят больных на скорой помощи, своим ходом. Здесь сидит всегда постоянно дежурит врач, он выходит, обслуживает, смотрит за состоянием больного и решается тактика. То есть нужно ли его госпитализировать или, может быть, это не наш больной. В основном, конечно, приходят здесь с двухсторонней пневмонией, с одышкой, с высокой температурой. Мы измеряем сатурацию, измеряем температуру. И в ходе действия мы уже определяем, какой из блоков у нас свободный. Здесь большой госпиталь, поэтому работают врачи Чуйской областной больницы, врачи Национального хирургического центра, врачи-онкологи и наши врачи Центра травматологии и ортопедии. В каждом ангаре по 100 койко-мест. Далее там есть у нас реанимационный блок. Как вы слышали, реанимация у нас принимает всех больных, снабжена всеми передовыми аппаратами, где мы боремся за жизнь. На каждый корпус предусмотрено по 2 врача. То есть один врач работает на одном этаже, второй врач на первом этаже. Смена длится 8 часов. При этом, конечно, есть неудобства, которые создаются именно благодаря СИС. Те же самые маски все на резиночках, уши прямо отваливаются. Это большая нагрузка, потому что перед тем, как войти туда на смену, мы за час, за 2 прекращаем прием и пищи, так и прием воды. Заходим туда. И после того, как мы отслужили смену, выходим, у нас еще проходит там дезинфекция, обработка, пока мы приняли душ. Это тоже. Мы порядком посчитали 9 часов, 9,5, почти 10 часов мы без воды, без еды. Приходится терпеть такие условия. Конечно, на организм, на тело это сказывается нехорошим, конечно, образом.
Врачи были очень приятны, они звонили, рассказывали, что происходит, что ему легче. А когда ему легче не стало, то есть сатурация падала, врач не знала, как сказать, молчала, но мама поняла все. Она говорит, хуже становится, да, хуже. Вечером мама поговорила с бабушкой и еще одной своей сестрой и сказала, что ему хуже становится, мы его держим, нам нужно его отпустить, чтобы ему было легче. Потому что он ради нас держится, а ему больно, тяжело, у него падает сатурация. А бабушка с мамой и тетей отпустили дедушку, и утром узнали, что он умер. Если мы вам не позвонили, значит, он у вас отрицательный. Если он у вас положительный, мы приедем сюда снова. И позвоним предварительно, а потом приедем. Каждый должен теперь беречься, насколько это возможно. Сейчас очень тяжело, вот, если врачам, да, если вы будете, вот люди будут друг с другом очень много контактировать, если не будут носить маски, дальше это будет грозить только катастрофой. Мы должны быть сильными, нам просто запрещено сдаваться, потому что многие, смотря на нас, они находят в себе силы дальше вот жить. Очень много есть людей, которые уже опустили свои руки. Поэтому мы просто не имеем права сдаваться. Ни о каком выгорании даже и речи не может быть. Видя, что параллельно происходит в политике, я думаю, это очень классный момент, когда мы можем сплотиться. И потом, когда все это закончится, вот эта пандемия, коронавирус, мы уже можем приступить к вопросу уже о решении, кто у нас будет за рулем, да, и кто у нас будет сидеть в Белом доме, потому что, к сожалению, они не справились со своим заданием, которое было в течение 5 лет. Волонтеры – это круто, но это минус государства. Если появились волонтеры, значит, государство не справлялось. Потому что если бы государство справлялось, не было бы нужды в людях, которые должны помогать спасать. И вот эта попытка государства огосударить волонтерство, дать ему какой-то статус, не надо. Волонтерство – это добровольное движение. Если оно станет госструктурой, госучреждением, оно перестанет работать. Оно прекрасно работает сейчас. И если я окажусь на улице, мне станет плохо, я надеюсь, что кто-нибудь вызовет меня Айдану Софию. У нас ограничено количество врачей, маленькое государство же. Никто не ожидал такого поворота дел. Никто не ожидал, что так будет. Это вот весь народ друг другу помогает, они вот стараются, да, врачи, медсестры, вот простой народ помогает. И вот в этом мы так и выходим все.